В прямом эфире «Чеченские вести». Я, Рамзан Абуев, и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится пятница, 24 октября? Слияние традиций и стиля. Пока вы погружаетесь в мир изысканных тканей и безупречного кроя, ваши близкие могут насладиться моментом покоя в уютном кафе, расположенном прямо в бутике. Рамзан Кадыров принял участие в открытии флагманского бутика и кофейни модного дома «Фирдаус». Осеннее настроение. Действительно удивило такое активное участие учащихся, именно вот детей, школьников. Настолько они активны, и каждый стол того или иного класса был настолько красочным, отдекорирован. В столичном центре образования состоялась осенняя ярмарка. То еще приключение. Сказка, она объединяет и взрослых, и детей. Это, пожалуй, один из, может быть, даже единственных жанров, где плотнее всего пересекаются детские и взрослые интересы. Киносказка «Горыныч» покоряет экраны грозненских кинотеатров. Флагманские бутики и кофейню чеченского модного дома «Фирдаус» открыли в торгово-развлекательном центре «Грозный молл». Церемонию посетил Рамзан Кадыров с семьей. Грандиозный показ представил новую коллекцию: вечерние платья и национальные костюмы из натурального шелка и итальянского кади. Каждое изделие – сочетание строгих элементов традиционной культуры и вызовов современности. О том, как выглядит высокая чеченская мода сегодня, репортаж Рабиат Гайтиевой. Тамбурный шелк кропотливо выводимый рукой чеченской мастерицы на шелке цвета горного тумана. Это и есть ДНК бренда. Каждый изгиб нити – это строгость линий, унаследованная от предков, а сложный узор – вызов современной эстетике. В 2009 году в Грозном был основан модный дом, который поставил перед собой амбициозную цель – говорить с миром моды на языке чеченской культуры. Имя ему «Фирдаус» – райские сады. Спустя годы этот бренд стал голосом целого поколения, соединив национальный колорит с мировыми трендами. И новым шагом в этой большой истории стало открытие флагманского бутика в сердце Чеченской Республики. В числе первых гостей бутика были глава региона вместе с семьей и соратниками. Среди приглашенных и первая леди Медни Кадырова, стоявшая у истоков бренда. Именно Медни Мусаевна заложила фундамент «Фирдаус», создавая одежду, где основное внимание акцентируется на богатстве и идентичности чеченской культуры. Сегодня эту миссию продолжает внучка первого президента Чеченской Республики, героя России Айшат Кадырова, которая привнесла в «Фирдаус» новые прогрессивные идеи и вывела его на международную арену. Под аплодисменты собравшихся глава региона Медни Мусаевна и Айшат Рамзановна перерезали традиционную красную ленту, символично открыв новую страницу в жизни бренда. История пространства, где каждая деталь создана с любовью, где энергия творчества оживает в вещах, сделанных руками. Добро пожаловать в пространство Фирдаус. Первым делом глава республики в семейном кругу осмотрел новый бутик и кофейню, высоко оценив безупречный интерьер и концепцию пространства, где каждая деталь говорит о неповторимом вкусе владелицы бренда и организаторе в лице Айшат Кадыровой. Здесь в строго выверенном и созданном под заказ оформлении представлены кутюрные коллекции из итальянских тканей, а также стилизованные экспозиции, рассказывающие о культурном коде чеченского народа. Ja, da,
На вешалках и манекенах воплощение бренда. Женственные платья и строгие костюмы, струящиеся из шелка и уютный кашемир. Пока вы погружаетесь в мир изысканных тканей и безупречного кроя, ваши близкие могут насладиться моментом покоя в уютном кафе, расположенном прямо в бутике. Чашка ароматного, идеально сбалансированного кофе, изысканный интерьер с продуманными до мелочей деталями. Все это создает атмосферу приватного клуба, где время течет неспешно и приятно. Вот она, авторская кофейня, кулинарной концепцией которой руководил известный шеф-повар Егор Макаров. Специально для проекта он разработал эксклюзивное меню, где снова и снова ощущается сам бренд, стремление к безупречному качеству во всем. Специально для Фирдаус была создана экспозиция из 5 невероятных стилизованных образов в национальном стиле, которую можно рассмотреть в фойе нового бутика. Никто не смог пройти мимо экспозиции, не запечатлев его себе на память. Мне всегда нравится, как Фирдаус идет в ногу со временем и при этом сохраняет все наше традиционное. Вот эта коллаборация современного и с традиционным, я считаю, что это действительно достойно, и это действительно для народа и для сохранения популяризации нашей культуры и нашей моды. И мы сегодня можем всегда себя позиционировать достойно. И куда бы мы ни поехали в одежде Фирдаус или же будучи на тебе аксессуар, да, какой-нибудь, мы всегда вызываем интерес и обязательно, скажем, там люди спрашивают, а откуда вы приобрели, и нас распирает гордость, мы говорим, у нас есть модный дом Фирдаус. В зале было немало тех, кто уже давно является постоянным покупателем и настоящим ценителем бренда. Для них открытие – личный праздник, возможность разделить с любимыми дизайнерами новый триумф. Уже много лет я постоянный клиент модного дома Фирдаус. Я вообще очень люблю кофе. И вот то, что сейчас мы будем иметь возможность попробовать кофе в кофейне от Фирдаус, зайти в бутик Фирдаус. Ну, это для города событие, для республики событие. Я думаю, что в мире моды это событие, потому что я вижу, как эволюционирует, как развивается бренд, как он занимает свое место под солнцем, и это место одно из самых высоких. Для приглашенных этот вечер – возможность поддержать очередной взлет бренда, за которым они следят и любят. Присутствовать на таком мероприятии значит голосовать за местное искусство, вкладывать душу в развитие родной культуры. Как только я зашла сюда, у меня полнейший восторг. Я очень рада, что сейчас мы будем и в моле тоже, и ассортимент Фирдаус пополнится. Вот. Желаю Фирдаус процветания, всего самого хорошего и успехов. Я считаю, что Фирдаус настолько уникален, что может подобрать образ для любой девушки, которая закрытая, ну и также для остальных других национальностей. Но главным событием вечера, конечно, стал грандиозный показ новой коллекции Фирдаус. Он начался не с привычного выхода моделей, а с изящного национального танца, который стал прологом к женской линии, задав тон всему действию. Тон благородства, достоинства и вечной женственности. Если женская линия – это поэзия, то мужская – точная математика стиля. Дизайнерам удалось невозможное – заключить дух гор, их несгибаемость и достоинство, безупречные современные силуэты. Здесь традиции не сковывают, они дают уверенность для шага в будущее.
И в этот момент, когда мода, танец и культура слились воедино, прозвучал главный гимн вечера. Под захватывающее шоу огней на сцену вышла народная артистка Чеченской Республики Айна Исаева и победительница 9-го сезона шоу «Голос дети» Аделина Загребина. Их проникновенное исполнение песни «Моя Чечня» стало той самой кульминацией, которая тронула сердце каждого в зале. Глава республики Рамзан Кадыров не устоял от искренних аплодисментов. Аплодисменты всей той силе и красоте, которая рождается на этой земле. Испокон веков зовут вас храбрецами, и кто бы ни был, скажи ему в лицо: чеченцы были, чеченцы будут, чеченцы есть, чеченцы были, чеченцы будут, чеченцы есть. По общему мнению, сегодняшний показ лишь подтвердил очевидное. У Фирдаус давно собственная география, узнаваемый почерк, культурное качество и глубокая культурная основа. То, что сделало его полноправным членом мира моды, для которого нет границ территории и вкуса. С уверенностью можно сказать, что модный дом Фирдаус является визитной карточкой нашего региона. Он представляет изделия для тех, кто выбирает скромность, современность в тандеме. После официального мероприятия Айшат Кадырова, душа и мотор современного Фирдаус, вышла гостям, чтобы пообщаться с ними о новом показе и открытии. Моменты живого общения и общей фотографии на фоне новой стилизованной экспозиции символизировали единство и гордость за бренд. Кроме того, здесь гости напрямую могут видеть, как создается вся одежда Фирдаус. Прямо сейчас мы видим ручную вышивку логотипа бренда. И как всегда, Фирдаус не мог обойтись без чего-то удивительного и артистичного. На этот раз модный дом превратил сам процесс творчества в шоу. Внутри бутика работала живая песочная анимация. Прямо на глазах у публики из песка рождались эскизы новой коллекции. Каждый гость унес с собой впечатление и уникальный сувенир. Тот самый брелок, созданный по его вкусу, как материальное напоминание о рождении новой легенды кавказского стиля. Рабиат Гайтиева, Магомед Басаев, Джабраил Хаджиев, Магомед Ахматов. При поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Вести. Чеченская Республика». В столичном образовательном центре имени Ахмата Хаджи Кадырова состоялась красочная осенняя ярмарка. На столах румяные пирожки, сочные фрукты и освежающие напитки. Каждый класс продемонстрировал щедрость осеннего урожая и богатую фантазию в оформлении. О том, как прошел праздник, репортаж Ахмеда Рамазанова. Грандиозная осенняя ярмарка, что развернулась в столичном центре образования имени первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова, стала уже традицией. Просторная площадка учреждения на один день превратилась в настоящий праздник. Повсюду ароматы свежей выпечки, сладости и спелых фруктов. Воздух буквально дрожит от детского смеха, музыки и оживленных торгов. У каждого класса свой уникальный торговый ряд. У нас активно дети реализуют свою финансовую грамотность. Дети знают, что вырученные средства пойдут на благие дела и с нетерпением ждут обычно этой ярмарки. Главными гостями были внучки первого президента Чеченской Республики Айшат Ихутмат Рамзановны, секретарь Совета безопасности Чеченской Республики Адам Кадыров, а также министр образования и науки Хошбау Дидаев. Дети с энтузиазмом представляли свои изделия посетителям, ну а вырученные деньги отправили на благотворительность. Мы продаем очень много вкусных сладостей, еду. Например, я бы хотела продать круассаны, которые лежат у нас на столе. Мы заработали достаточно много денег, и
это довольно легко продать, потому что практически все покупают у нас. Присутствующие были приятно удивлены масштабом мероприятия и не смогли удержаться от покупок. Сегодня меня действительно удивило такое активное участие учащихся, именно вот детей, школьников. Настолько они активны, и каждый стол того или иного класса был настолько красочным, отдекорирован именно по этой тематике. Я тоже немножко прикупилась, но не совсем немножко, конечно. У меня уже этого всего класть некуда, потому что очень понравились композиции корзин с овощами, фруктами различные. Именно то, какая была фантазия у девочек, которые это оформляли, делали. Пользу учебы нельзя переоценить. Однако организация таких мероприятий дает детям возможность лучше развиваться в творческом и хозяйском плане. Ахмед Рамазанов, Шамсуди Жабраилов, Сайдселим Ампукаев, Вести, Чеченская Республика. Росгвардия провела межведомственные командно-штабные учения, задействовав авиацию, бронетехнику и спецназ совместно с другими силовыми ведомствами. На маневрах отработали тактические действия по противодействию терроризму и работе в сложной природной местности. Сергей Бойко, начальник главного штаба Росгвардии, отметил, что координация между различными структурами выведена на новый уровень. Отличившихся сотрудников наградили. В рамках итогового дня также представили выставку передовых инженерных решений и средств связи. Под руководством главнокомандующего войсками Национальной гвардии, Героя России, генерала армии Золотова Виктора Васильевича завершается проведение командно-штабного учения с Северо-Кавказским округом войск Национальной гвардии. В учении приняли участие силы и средства войск Национальной гвардии, Министерство обороны, ФСБ, МВД, МЧС, ФСИН. Все занимавшиеся в ходе учения силы и средства показали высокую выучку, органы управления способность руководить действиями, силы и средства к выполнению задач по предназначению готовы. Панельные дискуссии, стратегические сессии, пленарные заседания. В Грозном представители передовых инженерных школ страны обсуждают вызовы, связанные с достижением технологического суверенитета России. Параллельно с деловой программой состоялось открытие сразу нескольких учебных центров, где студенты будут отрабатывать навыки в условиях, близких к реальным. О том, каким должно стать инженерное образование в новых реалиях, в репортаже Мадины Кураевой. 3 новых площадки, десятки гостей со всей страны и одно общее направление – развитие передовых инженерных школ. В рамках стратегической сессии в ГГНТУ Грозный посетили федеральные чиновники. Первым открыли уникальную лабораторию цифровых инноваций и Центр опережающей подготовки ЦИК «Топ-инженер». Образовательные пространства, запускаемые нами сегодня, несут свой незаменимый вклад в дело подготовки инженерных кадров с глубокими отраслевыми компетенциями, как для нефтяной отрасли республики, так и для подготовки высококвалифицированных кадров в интересах крупных нефтегазовых компаний страны. Хотим выразить благодарность за поддержку передовой школы руководству дочернего общества нефтяной компании «Роснефть», АО «Грознефтегаз», компании «Чеченнефтехимпром» и другим бизнес-партнерам проекта. Желаю коллективу, вузу успехов, новых высот и открытий. Ахмад Сила, Аллаху Акбар. Центр оснащен макетами нефтегазового оборудования. Основные задачи – обучение студентов и специалистов на цифровых тренажерах, разработка образовательных программ, научные исследования и сотрудничество с предприятиями для практической подготовки. Для передовой инженерной школы Грозненского нефтяного Росгеотех компания «Грознефтегаз» предоставила 4 нефтяных скважин. Мы находимся на одной из них – на базе Старогрозненского нефтяного месторождения. Здесь делегация приняла участие в торжественном открытии учебно-научного нефтегазового полигона. Высокую оценку проекту дал заместитель министра науки и высшего образования Российской Федерации Дмитрий Афанасьев. Здесь собраны возможности для студентов и практиков повысить свою квалификацию на основе самых современных подходов, когда совмещается теоретическое обучение и практическое освоение тех навыков, которые нужны современному специалисту в нефтяной и нефтегазовой отрасли. Передовая инженерная школа – это флагманский проект страны, поддержанный лично президентом государства Владимиром Путиным. Цель программы – подготовить инженерную элиту для прорывных отраслей. Тема передовой инженерной
инженерная школа очень актуальна. Здорово то, что у студентов и преподавателей, исследователей появляется самое современное оборудование, потому что когда мы говорим про подготовку инженерной элиты, это невозможно без как раз работы на современном оборудовании, с современными технологиями. То, что эти современные технологии сегодня есть здесь, в передовой инженерной школе Грозненского нефтяного, это как раз залог того, что те исследования и сама подготовка кадров ребят будет на самых современных технологиях. Участие в проекте ГГНТУ принял в 2023 году при активном содействии Рамзана Кадырова с федеральным центром. На протяжении 2 лет вуз показал высокие результаты. Индустриальным партнером проекта выступила компания «Роснефть», потому что самое главное в этом проекте – это те компетенции, которые интересуют бизнес-сообщество, бизнес-партнеров, отраслевые компетенции. И здесь наша школа ориентирована на те задачи, которые интересны компании «Роснефть», в том числе для ее дочернего общества «Грознефтегаз», который эксплуатирует нефтяные объекты в республике. И, соответственно, такая мегазадача, которую мы поставили, это как работать эффективно на нефтяных месторождениях на завершающей стадии разработки. Также в рамках программы состоялась пленарная сессия. Участие приняли официальные лица региона. С приветственным словом выступил премьер-министр Чеченской Республики Магомед Даудов. Участие Грозненского университета в проекте национального масштаба «Передовые инженерные школы» – это не только высокая честь, но и большая ответственность. Войти в число 15 лучших инженерных школ России – заслуженное признание достижений вуза и научно-педагогического коллектива, носящего весомый вклад в развитие инженерного образования. Первый президент Чеченской Республики, герой России Ахмат Хаджи Кадыров, да примет Аллах его шахаду, заложил прочный фундамент мирной и созидательной жизни нашего народа. Определил курс на развитие образования, науки и промышленности как ключевых направлений возрождения региона. Его заветы о служении Родине, о труде и знаниях как главных ценностях нашли свое отражение в государственной политике современной Чеченской Республики. Здесь же состоялось награждение отличившихся специалистов от главы Чеченской Республики. Грозный становится одной из ключевых точек развития инженерного образования в стране. В планах у ГГНТУ реализовать 10 специализированных пространств до 2030 года и стать кузницей кадров для высокотехнологичной экономики страны. Мадина Кураева, Сайдамин Мусаев, Магомед Ахматов. Вести, Чеченская Республика. На телерадиокомпании «Войнах» проводится модернизация вещания. Ее осуществляют специалисты компании «Тракт». В течение 7 дней они будут заниматься дооснащением и обновлением программного обеспечения. Зарубежное оборудование, которое ранее использовалось в эфирном комплексе, заменит на современные отечественные аналоги. Это гарантирует технологическую независимость и безопасность. В результате радиослушатели «Войнаха» получат сигнал более высокого качества. ВГТРК проводит работы по замене импортных программных обеспечений на оборудование по возможности. И в связи с этим у нас находятся специалисты из Петербурга, из Москвы, которые меняют программное обеспечение на серверах, на радио. И на рабочих местах тоже будет обновление программ, тоже российского производства, отечественного. После завершения работ мы не будем зависеть от импортных поставщиков. Все будет отечественно и повысится надежность. В грозненских кинотеатрах начался показ фильма «Горыныч». Кинокартина повествует о приключениях современного петербуржца Алексея Алехина, который неожиданно попадает в мир сказочного княжества. Герою предстоит вместе с маленьким драконом волшебную от коварных злодеев и обрести свою судьбу. О самых опасных приключениях фантастического путешествия расскажет Магомед Азиев. «Горыныч» – так назван новый и уже один из самых кассовых фильмов этого года. Новый шедевр российского кинематографа цепляет внимание с первых же минут. Новая классика в жанре сказок, приключений и фэнтези. Режиссером данной идеи выступил Дмитрий Хонин, который заработал популярность благодаря фильмам «По щучьему велению» и «Огниво». Детская сказка должна быть всегда интересной. И в этом как раз вызов. Потому что дети совершенно не приемлют фальши. И, в принципе, музыкальные номера – это тоже для этого. И музыкальные номера, и всякие наши драки смешные, слишком характерные персонажи – это тоже для того, чтобы сохранить внимание детей. Но
А вообще сказки все любят. Мне просто кажется, что сказка, она объединяет и взрослых, и детей. Это, пожалуй, один из, может быть, даже единственных жанров, где плотнее всего пересекаются детские и взрослые интересы. И поэтому снимать такое кино, которое будет интересно всем, по-настоящему семейное, тоже очень хотелось бы. Премьера фильма впечатляет. В первый день кинопроката «Горыныч» посмотрело свыше 70 тысяч человек по всей стране, а кассовые сборы собрали около 27 миллионов рублей. По статистике «Уикенда», на данный момент по стране идет буйное противостояние между нашим драконом и нашумевшей кинокартиной «Алиса в стране чудес». Идя практически вровень, оба они продемонстрировали, как жители оценили кино и, соответственно, насколько отечественная индустрия преуспела в этой сфере. «Горыныч» — это не просто сказка, ожившая на большом экране. Это захватывающая история, которая трогает зрителя до глубины души с первых же минут. Главный слоган данного кино — «Мы в ответе за тех, кого приручили». История рассказывает о пути становления дракона, чье имя непрерывно звучит в русском народном эпосе. По стандарту Горыныч – это трехголовый змей, олицетворение силы, гнева и разрушений. Но в фильме он продемонстрирован как персонаж вроде маленького ребенка, личность которого, как и характер с поведением, результат жизненного пути, который он преодолевал со своими друзьями. Задумку оценили как взрослые, так и дети. Я пришла сюда с семьей в кинотеатр, посмотрели фильм «Горыныч». Он очень нам понравился. Семейный фильм, захватывающий, очень интересный. Детям понравился, и мне в целом тоже. За 97 минут авторы сумели показать темы борьбы с внутренним и внешним мирами, противостояние человека и природы, и самое главное – возможность преодоления трудностей путем единства. Благодаря хорошо отработанному сценарию также удалось детально раскрыть и остальных персонажей. Посыл сказки всегда правильный, то есть он учит, что такое хорошо, что такое плохо, как и все сказки, да, и то, что добро должно быть с кулаками, и что зло на самом деле хитрое, и не всегда ясно, что это именно зло. Поэтому поучительная история нашей сказки, она также широка, и понятно будет и малому, и велику, да, то есть всем, наверное, зрителям, когда, я думаю, что это семейное кино, и надо приходить всей семьей смотреть, дети научатся чему-то одному, взрослые увидят аттракцион. Премьера настолько заинтересовала людей, что даже целые классы детей с их родителями пришли в выходной день, чтобы полюбоваться красивым кино. Мы сегодня пришли в Грозный молл посмотреть кино. Здесь очень красиво. И сам фильм очень замечательный. Мне очень понравилось. Я приду еще. Такие инновации доказывают, что российская киноиндустрия переживает трансформацию, и в ближайшее время мы можем стать свидетелями, как отечественное производство выйдет на совсем новый уровень. Магомед Азиев, Исам Ибрагимов, Сайцелем Ампукаев. Вести, Чеченская Республика. В мемориальном комплексе славы имени Ахмата Хаджи Кадырова открылась выставка «Однажды в сказке». Проект соединил творчество юных художников из Ростовской школы рисования Замалевич и первой столичной детской художественной школы. Ростовчане проиллюстрировали чеченские народные сказки о Грознице, русские сказки Александра Пушкина. Выставка, реализуемая в рамках фестиваля книжной графики, демонстрирует гармоничное сочетание национальных орнаментов и элементов фольклора. Дети использовали разнообразные техники, чтобы воплотить свое видение сказочных сюжетов. Экспозиция будет доступна в течение 6 дней. Когда дети пишут свои иллюстрации, готовят рисунки к чеченским, русским народным сказкам, они тем самым популяризируют нашу настоящую, нашу лучшую литературу, которая у нас есть. Вы сами, может быть, того и пока не осознавая, сами участвуете в развитии нашей культуры. Дело в том, что сегодня мы говорим о том, что мы должны укреплять, сохранять наши культурные ценности всех народов нашей страны, огромной России. Да, мы разные, мы говорим на разных языках, у нас разные вероисповедания, но всех нас объединяет общее культурно-историческое прошлое, объединяет нас общие ценности, общие традиции, общая история. И это очень важно, и вдвойне важно то, что самые юные наши таланты принимают участие в таких замечательных мероприятиях, в таких выставках. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунт Алайнаха в социальных платформах.